Если у вас закончились дожди, выглянуло солнце, а петуния покрылась пятнами, хлорозит, да и вообще плохо выглядит, быстренько возьмите универсальное удобрение с формулой 18-18-18 с микро, добавьте 10 грамм удобрения на 5 литров воды, тщательно перемешайте и полейте ваши петунии. А если грунт в горшках еще не высох, то разбавьте это же удобрение 10 грамм на 2 литра воды, тщательно перемешайте и опрыскайте им ваши петунии. По листу это удобрение начинает работать даже быстрее, чем под корень, а ваша петуния восстановится за пару дней.